канале Кукошка. Сегодня я вам расскажу о моих котиков Алису и Алекса и расскажу немножко о себе. Итак, начнем. И перед этим, ребятки, пожалуйста, подпишитесь, пожалуйста. Вы только начинающий канал. А еще это не так скучно без лайков с этим котиком Алекса. Он такой скучный. Ну ладно, быстрее подписывайтесь и ставьте лайк. Чем больше подписок, чем больше лайков, тем больше видео. Итак, давайте начнем с моей хозяйкой. Я родилась в Кыргызстане 2009 года. В 9 июня. Я сегодня хожу в 3 класс. Мне уже 9 лет. И я еще очень увлекаюсь конкурсами красоты, показ мод и модельерством, если так это можно назвать. Конечно, вот я вам показываю видок из моего балкона не очень. Но это единственное окно, которое может быть у нас дома. И посмотрите сюда, какой у меня ужасный бардак. Это все мои игрушки. А даже, может, и не все. Вот. Миньон. Мя-мя-мя. Это моя мама привезла из Дубая. Но по игрушкам моим любимым я расскажу в следующем видео. А если вы хотите, чтобы я вам проспойлерила третье видео, тогда оно будет про то, что как я буду рассказывать о своем доме. Ну ладно, давайте перейдем наконец-то к нашим рассказам обо мне. Как вы видите, у нас сегодня очень пасмурная погода. И я вроде бы переезжала, давайте сейчас посчитаю, я вроде бы переезжала где-то 4-5 раз. Конечно, у меня еще был кот в прошлом доме. Он был очень-очень-очень умный по сравнению с моим домашним котом, что он никогда не выходил на улицу, только когда мы его купили. Знаете, у папы моего было кафе, но его снесли как кот, тут у меня появился. И мама сказала, что неудача может прийти сама, и вот она и пришла. Конечно, я люблю свою семью. Очень горжусь ей, потому что мне мама очень правильные задания делает. Я ей помогаю. И она очень любит ходить со мной шопиться. Особенно в пятницу. Знаете, черную пятницу. Это очень классный день. Скидки, подарки и все такое. Сейчас я снимаю видео и нахожусь одна дома. Так что это будет у меня редкие видео. Из-за этого не скучайте. Просто скажу так. У меня очень характер веселый. Такой вот болтливый и игривый. И все рифмуется с игривым, болтливым. Так можно сказать. Но я очень стеснительная, так что когда я одна, могу снимать видео. И вот сейчас я вот снимаю это видео, и на моих руках шерсть от моего кота. Что у него? Вообще, мама говорила, что у него будет коротколапкий, короткошерсткий и не будет так далеко залазить на стол. Но я поняла. Коротколапками и с длинными лапами ничего не изменишь. Даже моя кошечка без стула залазит на стол. И вот. Ну ладно. Давайте теперь перейдем к моим котяткам. Начинаем. Всем привет. Меня зовут Алиса. Сегодня я хочу тебе рассказать о себе. Да, я уличная кошка. Это ярко. Но я при этом и игривая кошечка, да? Если я красивая вам так кажется, тогда ставьте лайк. Ну, кто поставит дизлайк, я буду плакать. Да? Ну, и вот.
Я просто появилась. Просто появилась. Просто папа хозяйки не заметил, как я пошла домой. Я не знаю, как меня можно не заметить такую пузатенькую котейку. Я тоже не знаю, вместе хозяйка. Мы долго думаем ответ на этот вопрос. Если вы заметили, я очень маленькая котейка. Ночная охотница, как видно по мне, и с очень красивой в полосочку окраской. То есть моя хозяйка очень ведет полосочку котиком. И у меня розовый носик. И смотрите, сейчас я какой кости необычный. Вот, посмотрите. У меня только в некоторых лапках такое вот розовое пятнышко, а все остальные полностью черные. Это очень странно, как по мне. А сейчас я вам покажу ляпки моего дружка. И при этом буду рассказывать о нем. Кстати, это наш домик и когтеточка. Познакомьтесь с ними. Ну, в домике ничего необычного, там просто мишка стоит. И вот, как видите, там чуть-чуть падает цвет. Но на камере этого не видно. Ладно, идемте. Вот мой дружок Алекс. Познакомься, Алекс. Привет. Ну да, он не очень так любит сниматься, как видите. Он весь серый, как у него розовый, а нос синенький. Глазки у него такие вот оранжево-желтые, ну, какие-то такие. И он чуть-чуть полосочку, но этого не видно. Он уже с ошейником, потому что дома его когда хотели выгуливать, но он все время убегал на дерево. Привет. Что ты привет, говоришь? Поздоровайся нормально. Приветик, меня зовут Алекс. Я серый котик. Мяу. Ну ладно. Если он не хочет сниматься, пусть он не снимает. Трусишка. Не обзывай меня так. Хорошо. Привет, ребята. Вот я. Вот на чем я снимаю. Конечно, сейчас это пока не временно. Ну, если мои родители мне найдут какую-нибудь камеру новую. Хотя мы можем и попросить. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик. Всем пока!